сбили самолет. Немецкий, что ли? Нет, говорит. Нашего Набокова за нами шел. Ну, стреляй, стреляй. Он говорит, я, когда меня за спиной пулемет стучит, я увереннее свой маневр строю. Василий Александрович свои 90 помнит Великую Отечественную войну в деталях. О вероломном нападении он узнал вечером 22 июня в полях на тракторе. Все думали, что у нас договор с ней есть. Не нарушить этот договор. И вдруг вероломно все нарушено. Война. Этот день отмечен в памяти у ветерана черной меткой. Василий Уланов считает, что вовсе не стоит придавать значение дате 22 июня, как Дню памяти и скорби. Не стоит воскрешать. Зачем такую похабную против человечества, против всей земли политики? Сколько миллионов угробили людей. И раньше вот идея мирового господства. Вот. Нельзя отмечать. И не нужно ее отмечать. На фронт тогда еще школьник Уланов пошел не просто добровольно, а по блату. Мечтой юного Василия была авиация. И вот первая заявка сразу с нашей деревни и в авиацию. Уланов завтра в военкомат. Ну, конечно, с ребятами выпили, попрощались, пришел назад в военкомат, докладываю, что прибыл Уланов в армию. Куда военкомат, майор? В армию, на фронт. Да? У тебя кто там, мать, есть? Я говорю, бабушка, вот иди проспись, а завтра приходи. Пришел на фронт Василий Александрович в 1943 году. Сперва была летная школа. И уже там будущий полковник чуть не попал под трибунал. Утрамбовывать снежный нас, чтобы самолеты на лыжах не скользили, приходилось ногами в 40-градусный мороз. Пришли в теплую казарму. Вроде ничего, а потом начал сходить, как начал ломить пальцы на ногах. Я первый пошел в санчасть. Майор посмотрел. Да, умышленное членовредительство военным трибуналом пахнет. Только успел сказать, а за мной как пошли, вся школа как пошла. Василий Уланов воевал в составе 1-го и 3-го украинских фронтов, освобождал Украину и Польшу. Зимой 45-го было 2 цели. До обеда на Берлин, после на Прагу. Всего 72 вылета. Командир говорит, вот подлетаем к линии фронта, смотри. А там такой заградительный зенитный огонь. Думаю, как так можем пролететь через линию фронта? Ну, рассредоточилось немножко. И по горизонту, и так, и по вертикали, и по горизонтали. Ну вот, маневр. Нет, пролетели. Линию фронта пролетели. Победу Уланов встретил на боевом посту. Вот 8-го слетали, легли спать, получили фронтовые 100 граммов. Утром, значит, никто не будет нас. Смотрим, уже светло. Нет, не будет. А потом командир эскадрильи заходит. С победой вас, стрелки! Ура! Ну его на руки подбрасывалось. Все. Остались живы. Свою первую медаль за отвагу Василий Уланов получил в 18 лет. Далее были 2 ордена Красной Звезды, орден Отечественной войны 2-й степени, медали за победу над Германией, за освобождение Праги, за взятие Берлина. Из авиации в ПВО. После войны Уланов 30 лет отдал радиотехническим войскам противовоздушной обороны. А сейчас пишет стихи. Но душа его пела, он в бою победил, и отважно и смело сердце билось у груди.
Много видел он горя на дорогах войны. Освободив западные страны и пройдя всю войну на Украине, сейчас ветеран войны говорит об этой стране со слезами на глазах. Все-таки народ украинский неплохой. Конечно, есть Бендеры, которые захватили сейчас власть вместе с Порошенко. Но у нас же много людей, там много друзей. Вот думаешь, как они допустили вот такое безобразие. Это же полнейшее безобразие. Столько быть в Союзе СССР и вдруг на отшибе, и не просто на отшибе, а враждебной, проводить враждебную политику. Эти слова звучат из уст почетного члена Совета Безопасности и пенсионера Министерства обороны России, почетного жителя города Ульяновска, настоящего полковника советской и российской армии Василия Уланова.